Муж частный предприниматель, с основной деятельностью у него прокат автомобилей. Вот как бы, на автомобиле мы скопили, честным трудом, деньги за долгие годы работы в коммерческих структурах. Вот ввел муж такой бизнес. Вот, вот таким образом, когда брали в прокат автомобили, вот так их э, постепенно выкрыли. Вначале один, а потом четыре в мае. Под Печерским райотделом милиции в городе Киеве мы с мужем стояли около двух недель. Потом э, нам это не помогло, мы стояли под Печерской прокуратурой города Киева. Э, потом сейчас вот мы с утра мы находимся с 8 утра под Министерством внутренних дел на Богомольце, с полдевятого утра, а во второй половине дня подъезжаем сюда. То есть вот мы фактически, у нас весь рабочий день проходит вот так вот, в такой акции протеста мирной. Мы, на сегодняшний день мы практически ничего не добились единственное что из пяти угнанных машин которые у нас угнали в том числе и работники МВД вот мы вернули нам вернули только два автомобиля при этом они еще являются вещественными доказательствами мы их не продать не можем не пользоваться ими в полном объеме не вести бизнес один автомобиль у нас был испорчен когда он находился на хранении в одном из райотделов в областях. Оба автомобиля, которые нам вернули, были в райотделе разграблены полностью, в том числе да, даже аптечки выкрали. ну повреждены колеса, ну, в одном автомобиле даже двигатель. Вот такая у нас ситуация. Следствие у нас фактически стоит на месте. Мы не видим никаких действий. Мы, вот еще что мы добились, что дела наши все три уголовных дела по пяти автомобилям перевели сейчас в следственное управление города Киева. Потом, потому что на два месяца вообще наши уголовные дела пропали. Их мы даже не могли найти. До сих пор мы не можем, вот с конца июля месяца, вот уже два, ну, больше двух месяцев фактически, мы не можем получить ответа. Нет вот Генеральной прокуратуры, нет прокуратуры Украины, нет Пече, о, Киева, нет прокуратуры э, Печерского района, нет МБД, где находились наши дела на протяжении там, почти двух месяцев, там, 55 дней. То есть, вот нотариусы до сих пор не допрошены, вот до сих пор, то есть за весь этот период нету, нету допроса ни одного нотариуса, нотариусы продолжают работать. Мы нашли еще потерпевших, еще 9 человек, потом еще 3 человека. Ну, люди на нас выходят, у нас про нас выходили. Хотя наши преступления были все на лицо. Мы дали сразу начально фотографии преступников, где машины находятся. Ну, как они незаконно переоформили. Ничего не было сделано. Вот эти угоны были вообще очень простые для расследования. Если бы кто-то хотел это расследовать. Мало того, там часть преступников уже скрылась. Для нас это вообще ситуация непонятная, когда там человек в розыске, и он выезжает за границу, пересекает границу Украины на въезд и на выезд. Вот в нашем тоже в одном из законов такая ситуация. при там у него при санкции статьи там, 289 часть 2 под 4 лет, по-моему, пути вот он спокойно себе разъезжает там, на отдых, я не знаю, куда он ездит. Ну, мы дали эту всю информацию милиции, чтобы она это все проверяла, но опять-таки, если это будет формальный подход, так же и будет ответно, как на все остальное. В Украине ни один нотариус не, не совершает противоправных действий. Я сама разговаривала в Минюсте, тоже неоднократно ходила на личные приемы. У нас говорят, нет, у нас все нотариусы... Что? Нотариусы у нас... Не, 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 да, ни один нотариус у нас никогда не был привлечен к ответственности. Что вы такое говорите? Но если вон, по, по, на, по одному из наших нотариусов, то наши ну, наша машина незаконно выписывала доверенности, там вот мы только нашли, э, наверное, человек 8, да, только вот это-то только вот мы просто, ну как, получилось так найти, там кто-то связался, да, сколько вообще по Украине таких людей пострадавших? не, не только по машине. Бержаковский в городе Остров. Эти нотариусы известны на всю Украину. Любой человек может заехать на авторынок, например, просто любой человек, зайти в любую нотариальную контору на авторынке и спросить, У вас, вы знаете нотариуса Бержаковского в, Остро, в Бровинской области и Копейчиков в Киевской области? И вам скажут, да, да, мы знаем, это мошенники, мы от них доверенности не принимаем на перифорах. Все знают, их знают в МВД, в прокуратуре, их знают в СБУ. Ну, они ответили нам отпиской, что остальные наши машины в розыске будут э, направлены на все посты ГАИ ориентировки. Вот Будет усилено внимание к нашим автомобилям Остальным, которые разыскиваются А эти два мы как бы получили на руки У нас их сняли с базы розыск Вот, но ну, Проходит больше, чем два месяца Вот Буквально дня три назад вот Наш Иван-адвокат Едет по нашим вопросам В Кировоградскую область И на нашей машине На этой, которую уже сняли с базы розыск и Его останавливают на посту УГИ возле Кировограда и Говорят, выходите из машины и машина в розыске, мы ее у вас заберем. Пришли сюда просить, чтобы вернули наше имущество, мы хотим с этой стороны уезжать. Потому что в таком ну, в ракурсе тут нельзя ни работать, ни жить. На нас было покушение, мы обращались в СБУ, мы обращались к господину Авакову, реакции на наши заявления нет никаких, у нас нет ни одного ответа. Там в Генпрокуратуру, в прокуратуру Киева, в МВД, в СБУ, в УБОП, то есть абсолютно везде. И как только мы начали везде писать их, получается, в как бы, Печерском роде он начал отдельным работникам начала угрожать такая нестабильность, так скажем, вот. на нас был подан незаконный запрос от департамента внутренней безопасности Министерства внутренних дел в Богомольцем в налоговую службу, ну, в департамент, в Министерство доходов и сборов Украины с информацией о том, что мы нарушаем налоговое законодательство. И к этому, к этому письму было приложено 13 страниц наших обращений господина Авакова. То есть мы обращаемся к министру МВД выкладываем факты, там, телефоны, даты, там, события, телефоны потерпевших, мошенников. Там, то есть информация, которая предус ну, предусмотрена только для, как бы, для определенной категории лиза, для МВД, например, да, конкретно. Тем более информация, собранная нами самими. И эта информация направляется вдруг ни с того ни с сего в гражданские органы. Мало того, что с припиской, что мы не платим налоги. Как бы имя, то есть, ну, а по расследованию этому, по поводу того, что они, ну, было от них направлено такое письмо, они вообще отказываются комментировать абсолютно по всему остальному они как бы врут по всем остальным там по нашим там материалам там по всему то есть вот, вот закон по, по кодексу там 24 часа дается на внесение э, до данных в единый реестр есть, у нас вот две недели прошло ну не внеслось и ни ответа никакого нету, ничего есть, ну не, бизнесом мы уже не занимаемся это Прошу уже да это уже как бы было бы глупо сдавать машины в аренду сейчас. Тем более у нас практически ничего не осталось. Вот. Мы как бы вот просто стоим и пытаемся как бы заставить что-то. Для себя мы понимаем, что это должно, должно быть просто какое-то силовое решение руководства страны для того, чтобы привести в порядок всю эту систему. Понятно, всех не посадишь, всех нельзя люстрировать, но показательно наказать некоторых, чтобы остальным не было повадно. Мы уже там принципиально у нас позиция, то есть мы уже были на приличных приемах у Величковича, там 6, 6 раз у Евдокимова, у Сакала, у всех там у зам, всех замминистров, у помощников министра. То есть уже неоднократно. А, есть, ну, нам как бы, мы каждый раз приходим, нам глаза в пол, и мы говорим, мы не знаем, что делать, мы не знаем, что делать, мы не знаем, что вам сказать. То есть все нарушено, но мы не знаем, что вам сказать.